динамика одета в волшебность. Ну, а наша завершенность. Есть в деревне хорошая привычка. Кефирной живой закваски каждый вечер пить. Хорошим привычкам и в городе место. Кефир домик в деревне. Полезная привычка на каждый вечер. Увлажнение – это путь к здоровой коже головы без перхоти. Новый интенсивное увлажнение с экстрактом кактуса, натуральным увлажняющим компонентом. Он увлажняет кожу головы, предотвращая появление перхоти. Ваши волосы роскошные, как никогда. Клео интенсивное увлажнение. Теплый слов.